Всем привет! Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и инстаграм, и тогда мы начинаем. Сегодня у меня будет обзор на вот таких вот два слайма от Alice Slime. Я их купила на сходке, которая была 3 марта. Хочу сказать, что этот слайм стоил 70 гривен, это примерно 140 рублей, а этот 85, это примерно 170 рублей. Как по мне, для 4000 аудитории это немного. Поэтому давайте уже переходить к обзору. Первый слайм это будет вот такой вот слайм. Я их уже трогала. Хочу сказать, что они очень классные. Давайте я понюхаю. Пахнет, не знаю чем, но очень вкусно. Какой-то конфетой. Просто посмотрите на него, какой он красивый. Слайм очень хорошо кликает. Тянется. И хрустит. Мне кажется, что ее слаймы из Элмеса, потому что у них очень классная текстура. А также она такая же, как у Юлии Ефимовой. У нее есть такая текстура, я не помню, как она называется, но она точно такая же. В общем, этому слайму я ставлю 10 из 10, так как он обладает всеми свойствами слайма. Он очень крутой. Текстура у него просто бездная. И он даже размазывается, хотя это глосси слайм или оригинал. А также с ним можно играть в одной руке. И, кстати, этот слайм был на 150 мл. Следующий слайм это вот такой вот слайм на 200 мл. Стоил 85 гривен. Это тоже как, вроде бы оригинал слайм. Как вы видите, в нем есть фоам-чанкс, шарики, также посыпка искусственная, бульонки и разные блестки. Давайте я его понюхаю. Пахнет примерно так же, но тоже какой-то конфетой. Очень вкусно. Как вы видите, он очень красивый. Этот слайм очень хорошо кликает. Хрустит. А также тянется. И я ему ставлю 10 из 10, так как он тоже просто нереально крутой. Я не могу им наиграться. Он очень классный. Текстура такая же, как у прошлого слайма. И он тоже размазывается. В общем, вот такой вот обзор у меня получился. Теперь я поняла, кто очень крутой слаймер в Украине. Слаймы мне очень понравились, так как они очень классные текстуры. Также они стоят недорого, в принципе. И они очень красивые. Также вкусно пахнут. Ну, а если вам понравилось мое видео, подписывайтесь на мой канал, также инстаграм, и ставьте лайки, и ждите новых видео. Также пишите в комментариях про качество, а также обстановку. Всех люблю, всем пока!